Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Мои дорогие зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы со мной зашли на мой канал, смотрите это видео, за вашу невероятную теплую поддержку в комментариях, лайками, за вашу помощь, мои хорошие. Земной вам поклон! Сегодня у нас будет отсыпочка на такую тему, что вот-вот случится с вами, что вот-вот случится в вашей жизни. Загадайте, пожалуйста, на себя и на самое ближайшее время, на самые ближайшие денечки. Давайте посмотрим, что вас ждет и что случится. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Высшие силы водят моими руками, открывают то, что сейчас у нас скрыто полью, желайте узнать. Так, как красивенько. Якорь вышел, рыбка вышла, троечка. Так, мои хорошие, отсыпочка у нас общая. Пожалуйста, об этом не забывайте. Чужого не берите, но и свое не пропускайте. Смотрите, большой фрагмент. Женщина на коне. Причем она не сидит на коне, она на нем стоит. Но это к успехам. К успехам на работе, успехи в работе, в бизнесе, в своем деле. Да? Вы все разные, каждый своим занимается. Большие успехи вас ждут. И смотрите, как вы едете справа в центр. То есть эти успехи на работе, успехи в материальном, в бизнесе, они повлияют на вашу жизнь. Ну и на жизнь ваших близких людей. Женщина настолько счастлива, что она даже не сидит на этой лошади, она на ней стоит. Да? Вот прям стоит и руками машет. Говорит: боже, какая я счастливая, у меня все получается, у меня все хорошо. Я денег заработала, либо бизнес наконец-то мой пошел. Хорошее самочувствие, надежда, которая себя оправдала, и опять же понимание того, что ваш путь истинно правильный. То есть прям приятно себя почувствовать. Если вы мужчина, смотрите мою отсыпку, то у вашей близкой женщины намечается просто прорыв. Прорыв на работе, прорыв в бизнесе, прорыв в ее делах. Вот чем бы она ни занималась. Женщина будет просто счастлива. Вот, счастлива тем, что у нее все случилось. Наконец-таки все случилось. Прорывной момент, классный момент. Чуть ниже, смотрите, какая рыбка у вас. Чудесная рыбка смотрит на уточку. Между ними бабочка. Идея, родится идея. Здесь 3 человека. Один про рыбку думает, 2 про уточку. 3 человека что-то будут обсуждать, что-то будут решать. Родится идея, да, как заработать, на чем заработать, в чем заработать, как с деньгами правильно поступить, распорядиться. И еще у кого-то из вас отыграется, что вам нужны деньги, определенная сумма нужна. И вот 2 человека, они располагают этой уткой, они вам эти деньги будут давать. Да, у вас есть потребность, вам ее закрывают. Не могу сказать, кто кому приходится, но вижу, что могут, даже не просто могут, скорее всего, закроют вашу потребность в деньгах. Ну, а у кого-то отыграется, что здесь именно люди что-то придумывают. Да? Один, вернее, придумал, а 2 будут вкладываться в идеи одного. Тоже очень хорошо отыграется. Втроем, видите, тройка, вы как сила идете. То есть, если втроем, то все получается, все получится. Кстати, если вы родители, у вас дети, там, подростки, взрослые, возможно, ребенку вам придется денежку давать. Да? Ребенок придет и скажет: вот, хочу вложиться в свое образование, там, либо хочу вложиться в свой бизнес, хочу что-то приобрести, там, нужное, важное, ценное. И вы, как родители, будете эти деньги давать. Ну, в принципе, это все благородно, все с правой стороны, все на правое дело пойдет. Если вам нужны деньги, то вы кому-то обратитесь, и 2 человека откликнутся: вот, пожалуйста, у них есть утка, они располагают, они вам эти деньги дают. Так, якорь. Якорь практически уже у дна.
То есть совсем чуть-чуть до вашей стабильности, до момента, когда вы чувствуете, что вот, пожалуйста, могу отдохнуть, могу расслабиться. Якорь практически уже лег на дно. Осталось там буквально пару сантиметров, да? Но вы уже ощущаете, что меньше напряжения, меньше стресса, меньше какой-то вот суеты, меньше какой-то непонятной активности, да? Меньше затрат силы и энергии. Вы уже чувствуете это, вам это понравится, вам точно это понравится. Вы долго к этому шли, и вот, пожалуйста, вы у цели. Ну, у кого-то отыграется, что отдых, да? Вам удастся отдохнуть, якорь ляжет на дно, и вы сможете действительно отдохнуть. Ну, в отпуск, например, отправитесь. Да? Не нужно будет там суетиться, напрягаться, стрессовать, а просто можно отдыхать. Да, может быть, там пару часов, пару суток до вашего отдыха осталось. Но уже ощущения, они уже в воздухе летают. Так, мужчина. Мужчина с большими широкими плечами. Ну, сильный мужчина, красивый мужчина. Причем вот главное это его широкие плечи. У кого-то из вас отыграется, что вы познакомитесь с таким мужчиной. Вот прям обратите внимание, что широкие плечи, там мускулатура, все, что надо, все при нем. А у кого-то отыграется, что вы убедитесь, что тот мужчина, который рядом с вами, действительно очень сильный, мужественный. Не просто так там название, что вот я мужчина, а я действительно могу какую-то тяжелую работу выполнять, да, какие-то тяжелые, серьезные обязательства брать на себя. У одних девочек идет знакомство, а у других именно убедиться, доказать самой себе, да, что рядом со мной настоящий мужчина. Вот прям плечи, что-то на эти плечи берет. И вас это впечатляет. Ну, как-то себя хорошо, красиво поведет. Ну, а если это будет знакомство, мужчина мало того, что хорошо сложен, да, то есть у него там плечи, мускулатура, так он еще и очень порядочный, ответственный человек. Вам очень понравится этот мужчина. Даже не столько внешне, сколько вот прям все вместе, да, в симбиозе. Поведение достойное, отношения достойное. То есть вы скажете, ой, ну надо же, и красивый, да, и хороший. Как же мне повезло. Хорошо время проведете. Ну, а если это ваш мужчина, да, в очередной раз убедитесь, что не просто так вы его выбрали, не просто так ему доверились. И несмотря там на всякие его особенности характера, все равно он молодец. Да? Молодец, он сильный, когда надо, может. То есть, в принципе, тоже будете довольны. Дальше, мои милые. Опасность от буквы «Л». Это, скорее всего, либо имя, либо фамилия, а может быть даже место. В чем заключается опасность? В каком-то неожиданном действии, событии, в неожиданной ситуации. Если вам в ближайшие 3-5 дней нужно отправляться в место, которое называется, либо начинается с буквы «Л», я бы на вашем месте несколько раз подумала. Ну, либо очень осторожно бы туда отправлялась. Если вы имеете дела с людьми, которых зовут на букву «Л», либо фамилия на букву «Л», все нужно проверять, перепроверять и прям досконально во всем разбираться, отслеживать и ничего там не спускать на тормоза. Вы должны быть в курсе событий, и у вас еще должны быть там несколько вариантов на всякий пожарный случай. Потому что человек на букву «Л» может повести себя абсолютно непредсказуемо, причем в самом худшем виде этой непредсказуемости. Не могу сказать, по какой причине, там человек плохой, либо такие обстоятельства, что угодно может отыграться. Но надо смотреть в оба и ни в коем случае не допустить чего-то плохого. Могут и подвести, и подставить, и навредить даже могут. Вот. А вместо на букву «Л» я бы на вашем месте лучше бы не ходила. Либо, если бы пошла, то с кем-то, да, кто бы рядышком был. И в случае чего мог бы поддержать, подстраховать, не знаю, как-то вмешаться, например. Ну, в общем, я вас предупредила, а вы уж там смотрите сами. Так, ключ. Ключ с крылышками. Да. Но здесь, скорее всего, касается какой-то информации, либо каких-то тайн и секретов. Знаете, говорят, с неба свалилось. Вот и вам, правда, с неба свалится. Возможно, даже в прямом смысле этого слова.
что-то вам таки откроется, тайное, секретное, ранее вам недоступное. Может быть, вы даже и не подозревали о том, что где-то какие-то секретные там разговоры проходят, либо секретные действия, либо кто-то что-то от вас там скрывает, за спиной у вас делает. Ну прям правда с неба свалится, потому что ключ и крылышки еще и с левой стороны. Вот это вы удивитесь. Ну удивитесь, это так мягко сказала, скорее всего шокируетесь, да, когда это все увидите и узнаете. С правой стороны человек на букву «С», либо место на букву «С». А вот здесь будет приятно, вот здесь будет хорошо. Если мы говорим о месте, которое начинается с буквы «С», да, название, например, этого места начинается с буквы «С», там вам будут рады, там вас будут принимать, там могут и подарок подарить, и что-то вам дать, выделить. Как-то прям радостное настроение у вас связано с названием на букву «С», да, с местом на букву «С». Если это человек на букву «С», то человек приятно удивит, хорошо к вам отнесется, какой-то приятный поступок совершит, может быть, даже в какой-то степени героический поступок. Да? У каждого по-своему отыграется. Но вот здесь будет приятно. Видите, от буквы «Л» держимся подальше, либо в оба смотрим за буквой «Л». А вот букве «С» можно доверять, и ничего плохого точно не будет. Так, слева. Кто-то попытается на вас воздействовать, причем как что-то вам запрещая, не позволяя, запрещая. Это могут делать люди, которые старше вас по возрасту, либо по должности. Да, вот типа нет и все, там, не ходи, не делай, я тебе не разрешаю. Это не повод отчаиваться, это повод либо через головы пойти. Ну, грубо говоря, если вам ваш непосредственный начальник что-то не дает, не подписывает отпуск, не дает отгул, как-то к вам неприятно обращается, да, вы можете пойти через его голову к более вышестоящему начальнику. Либо, например, кто-то из родственников там, да, что-то вам не разрешает. Обратитесь к тому, кто старше, либо к тому, кто авторитетней. Это первый момент. А второй момент – не сдавайтесь. Не сдавайтесь и настаивайте на своем. Ну, вот принципиально, так и скажите. Вот я решила, я буду. Да, меня не остановить. Здесь попытка вас продавить, здесь попытка действительно вас как в тень задвинуть. Не допускайте этого. Почему это важно? Если хотя бы раз вы прогнетесь, потом постоянно на вас будут давить. Причем в самых безобидных, невинных ситуациях будут давить. Ну, с целью там, самоутвердиться за ваш счет. Понимаете, очень важно этого не допустить. Вижу, что человек вот реально попытается. Ну, типа, я старше, я могу, да, либо я по должности старше, я могу. Ничего подобного. Ничего подобного. Не прогибайтесь, это важно. Так, в центре у вас две птички охраняют одно яйцо. Ну, забота о детях, да, забота о младшем поколении. Также, если ваши родители где-то рядом, да, готовьтесь к тому, что они будут проявлять чрезмерную заботу о вас. Ну, вплоть до того, что там мама будет спрашивать, что ты кушала, да, ты там горячее не кушала, я тебе там борща наварю, привезу. Там папа будет учить жизни, расспрашивать обо всем, да, какая-то чрезмерная забота. Либо по отношению к вам, либо ваша забота по отношению к вашим детям. Все, конечно, прекрасно, все замечательно, но не стоит слишком давить. Тут именно речь идет о чрезмерной заботе по отношению к вам, либо вашей заботе о ваших детях. То есть здесь люди не сахарные, не рассыпятся, больше, наверное, доверия надо. Доверие и понимать, что каждый может позаботиться о себе сам. Да, не стоит давить. Если вы молодая пара, допустим, вы только поженились, либо вы только лишь собираетесь узаконить свои отношения, вы недавно сошлись, то здесь выбор, либо подборка чего-то, да, вот, связанного с домом, с семьей, разговоры о детях, кто у нас будет, как назовем, там, сколько, где будем жить, в каком районе, какую мебель купим, там, какого цвета будут стены, обои. Такие миленькие разговорчики о будущем, о семье. Но это тоже приятно и, кстати, тоже нужно. Чуть выше. Из-за вас какой-то человек горько-горько плачет, рыдает, просто убивается. Не могу сказать, мужчина либо женщина, но к этому человеку у вас какое-то особое отношение, негативное.
Да, человек, возможно, в свое время вам перешел дорогу. Возможно, какой-то негатив привнес в вашу жизнь. Может быть, там даже как-то пакостил, гадил, да, вот в таком ключе. Теперь этот человек просто рыдает. Рыдает, потому что ничего не получается, либо потому что все люди отвернулись. Но вот что-то с этим человеком, как аутсайдер становится, да, все отвернулись, одна, никому не дело до этого человека, задуманное не вышло, наоборот, против даже этого человека все обернулось. Такое плачевное зрелище, вы к радости этого не увидите, но вы об этом точно услышите. Вам кто-то на словах скажет: вот ты знаешь, с той-то, той-то, либо с тем-то, тем-то, вот такое приключилось. Да, человек там в истерике бьется, в конвульсиях бьется, у человека всю жизнь плохо, там человек опозорился, человек стал персоной нон-грата, да, вообще никто там руки не подает. Ну, либо при встрече там переходит на другую сторону улицы, да, в таком ключе. Вам будет приятно то, что вы слышите, приятно, хотя вы этого не желали. Даже если вас сильно обидели, вы все равно человек не злопамятный, и зла вы точно не желаете. Ну, видите, справедливость, она торжествует. Очень вам будет интересно разузнать подробности, но, к сожалению, не у кого, да. Не пойдешь же к врагу, не будешь спрашивать, а что там у тебя случилось. Ну, по крайней мере, будете довольствоваться тем, что узнаете. Женщину будет развлекать мужчина. Развлекать, как, знаете, представление, да? Вот почувствуйте, что вы, ну, в лучшем случае в театре, в худшем случае в цирке. Вот какое-то поведение такое, знаете, неожиданное немножко от мужчины. Будет себя странно вести. Вот я прям вижу, что он пытается вам на колени запрыгнуть. То есть максимально вам понравится, либо максимально привлечь ваше внимание к себе. С левой стороны это может быть что угодно. Может там серенаду вам спеть, может для вас там станцевать, может истерику вам закатать. Да? Вот важно привлечь ваше внимание. Вот, будет вести себя так мужчина. Это муж, парень, просто мужчина, которому вы нравитесь. Ну, либо мальчик, сын, либо внук. Да, важно привлечь ваше внимание. Отсюда идет такое поведение. Ну, бывает. Иногда бывает. У мужчин тоже такое иногда бывает. Так, с правой стороны. Две женщины очень здорово проводят время. И я так понимаю, вы с подругой, либо, может быть, с родственницей, как-то вместе здорово проведете время. Вместе что-то будете делать. То ли помогая друг другу, то ли пойдете действительно погулять. Может, за покупками пойдете. Замечательно проводите время. Прекрасные впечатления, замечательное ощущение. А может, просто посидите, там, не знаю, чаю, кофе попьете, поболтаете. Как-то классно, классно. Вам комфортно, вам хорошо и вам приятно. Ну, с близким человеком провести время, конечно, приятно. Так, дорога. Одна дорога в другую перетекает. Тут как бы вас не с одного места не отправили в другое место. Да? Возможно, такая ситуация. Вы едете по делам, у вас есть конкретный адрес, вы туда приезжаете, вам там говорят: извините, что-то поменялось, да? Вам не к нам, а по другому совершенно адресу. Да? Потому что одна дорога в другую перетекает. Ну и если мы говорим в переносном смысле, возможно, вы, занимаясь чем-то одним, параллельно и другим займетесь, да, либо у вас такая возможность появится. Но с правой стороны, то есть все-таки для себя вы делаете, да, для своего благополучия, либо для своего удачного завершения, ну, допустим, какой-то работы, либо какого-то задания. Так, а здесь показывают, что вы какую-то птичку прям руками поймали. Может быть, это птица счастья, может быть, и того лучше. Птицу поймали руками, и не поймете, что с ней делать. Ну, что-то вам достанется, либо действительно что-то у вас исполнится. Может быть, то, чего вы так долго ждали, сильно хотели. Ну вот птица у вас в руках, большая птица, красивая птица. Вы ее держите и не знаете, что с ней делать. Главное, не выпускайте. Потом поймете, что делать с этой птицей. Главное, что вы ее поймали. Но от себя такого не ждете. Да и от судьбы не ждете, ни от кого не ждете. Птицу в руках держите. В самом венце, видите, четко показали, ангел крылья расставил.
ощущение и понимание, что у вас все хорошо, либо у вас потихонечку все налаживается. Опять же, помните, я вам говорила, да, про вот якорь, про стабильность. То есть вы понимаете, что вы под надежной защитой вашего ангела, под надежной защитой высших сил. Как-то спокойнее себя начнете ощущать, спокойней. Опять же, меньше стресса, меньше волнения, меньше каких-то вот тревожных сигналов, которые вы улавливаете. И еще у кого-то отыграется, что вы обратитесь к ангелу-хранителю, либо к высшим силам с какой-то просьбой, и буквально вот мгновенно вы получите ответ, да, либо исполнение получите. До мурашек, конечно, но такое тоже в жизни бывает. Это проявление высшей силы в нашей жизни. И вы это на себе ощутите. Так, мои хорошие, на этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.